глухой слайд или как-то. То есть у тебя идет в такт, да? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4. И остается 5, 6, 7, 8. Вот эти 5, 6, 7, 8 ты 5, 6, 7, 8. С 16 нотами в правой руке. То есть на каждый счет 4 удара вниз-вверх получается. Вниз-вверх, вниз-вверх. Раз, два, 3, 4. Ну только 5, 6, 7, 8. Вот пока ты их ведешь, ты рукой просто по струнам, начиная примерно от той позиции, где ты. Раз, два, 3, 4. То есть 5, 6, 7, 8. И точно на раз ты должен встать на аккорд ЕМ. Медленно показывается. Ты раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Понял? Вот и все. Ничего сложного. Просто ведешь рукой. Можешь сначала просто потренироваться делать вот так. Чтобы независимо эта рука по диагонали шла, а это по вертикали. Она не прижимает ничего, она просто